получив на почте письмо от Болгарского райотдела полиции в Одесской области майора полиции Дарины Кильчик о том, что не предъявляет подозрения и возвращает мне принятый ими гражданский иск о возмещении материального и морального вреда, причиненного мне, я позвонила на горячую линию 1545. Также отправила письмо в Болгарскую окружную прокуратуру в связи с тем, чтобы решили вопрос о вручении Кириленко Елене письменное уведомление о подозрении в совершении уголовного правонарушения по части 1 ст. 125 Уголовного кодекса Украины по факту причинения телес

А саме не в невручена підозра, повідомлення про підозру не вручалося. Цивільний позов про відшкодування моральної та матеріальної шкоди був повернутий вам до ну, заявниці, тобто вам. Ваше прохання вжити невідкладних процесуальних заходів по розслідуванню кримінальної справи в межах кримінально-провадження. Так звернення з на розгляд. Дальше буду рассказывать все события, что было и как я добиваюсь продвижения в уголовном деле. Бездействие полиции подтверждает, что жене полицейского все дозволено, в том числе и приближенные к ней люди. Вся история беспредела доступна к просмотру на моем телеграм-канале. Ссылка в профиле Инстаграм.